Итак, всем, кто смотрит, доброе утро. Мы сели. Время 5:22. Все расстелили. Кариночка уже легла. Будем спадки. Мы в купейном вагончике. Нас проводил Анатолий Викторович, прекрасный мужчина, чудесный, замечательный, долгих лет ему жизни. Счастье, богатство, это я, куку. Счастье ему, богатство, здоровье, долголетие, все самое наилучшее. Таких людей не встретишь. Дал ведь нам с собой бутылку минералки, дал нам с собой свой мед домашний, свои яблочки там и помидорки свои. Вы представляете? Помидоры. Это свои, сразу видно. И яблочки со своего сада. То есть вот так вот. Мы еще едем по Краснодару. Все еще едем. Сейчас будем ложиться спатеньки. Потом вам будем показывать, когда светло. Конечно. А что? В каком смысле? Ку-ку, в каком смысле? Ну все, будем ложиться. Итак, время у нас... Доча, если звук выключен, будет звук, да? Время 12:07. Мы поспали. Едем по Ростовской области. Смотрим, что тут все желтенькое уже. Моей дочушке что-то горлышко приболело. Лизобак не могу найти. Куда запихала, не помню. Вот, сейчас скоро позавтракаем. В 2 часика выйдем, подышим воздухом. Будет остановка лихая. Будем стоять. Да, мы туда ехали, выходили. Ну, смотрю, вон все опавшее. Все опавшее. Все желтенькое. Настроение хорошее. Только горлышко, чтоб не болело. Дождя нет, смотрю, нормально. Ну, осень уже. Чуть-чуть еще проедем, что снег будет. Да, скоро будем ехать, уже и снег, наверное. А мы едем. Смотрите, какие красивые виды, какие красные кусты, деревья. Красные, желтые, зеленые, а там вдали какие эти поля. Красота. Но люди, смотрю, одетые в шапки, куртки, не знаю, мы выйдем, посмотрим, конечно. Но я думаю, тут тепло. Тут такого холода и нету. Мы уже все тут доставали еду. Кариночка лежит, читает пюре. Нашла я лизобак. Рылась. Нашли. Сейчас скоро выйдем, а потом аппетитно гуляем и сядем хорошенечко покушаем, чаечку попьем и будем ехать дальше. Еще сегодня будем всего 3 раза выходить, дышать воздухом. А в Курске, да, уже в 4 утра, потом покажем вам. Мы в Лихой сходили, купили в магазинчик пирожочки. Так они нас заманили, да? Вкусненькие. С чаем, может, хотя у нас еды навалом. Ну ладно. Нам ехать долго. Вот такая Лихая. Много собачек всяких. Собачек тут море. Магазинчик, кстати, этот хороший. Хороший магазинчик Дары Дона. Там и колбаска, и пюре, и лапша, и пирожочки, и пиво кому и надо, сыр, и сырочки, и паштетики. Все есть. Видите, такая маленькая собачка. Ой, ты прелесть какая. Ой, ты моя хорошая. Ой, ты моя хорошая. Короче, мы гуляем. Сейчас уже скоро ехать. Хочет забраться. Забралась.
Вот тут Малышка. собачки. А тут собачки лежат, уже смотрят, какая приветливая, радостная. Вот это. Ой, начинается. Где Мопсик ушел? Мопсик ушел. Ну, попрошайки эти, вот эти мне, конечно, не нравятся. Вот этот магазинчик, да. Называется Шугары дома. Ну все, выключать будем. Мы уже кушаем. У нас пюрешку решили на двоих, потому что огромная колбаска, перчик, помидорки, огурчик, чаечек. И вот мы набрали этих пирогов. Тут и сосиска, тут и с ягодами, и с капустой, и с мяском. Короче, бордалей. Лежит, кушенькаем. И проезжаем что-то тут. Кстати, Ростовская область, грязюка неимоверная. Вот едем и удивляюсь, как же грязно. Что-то фонари горят. Скоро уже темнеть начнет. Так что нам приятного аппетита. Мы кушаем. Вот уже и вечерок. 6 час. Уже там виден розовый закат красивый. Степь да степь кругом. В 7 часов подъедем в Россошь. Наверное, уже будет темновато снимать. Но все равно заснимем. Что тут, кукурузка, что ли? Не пойму. Наверное, кукуруза. Я полежала, подремала. Кариночка у меня читает. Лапушка любименькая. Читает. И... Вот. Чаечку надо попить. Кариночка у меня решила полежать на 2-м этаже. Лежит, балдеет. Нравится, доченька? Не знаю, конечно, хорошо. Чаек еще не пили. Хотим сходить на станцию, потом попить. А что там, вспышка, что ли? А почему? Ничего не включала, сам включил. Стало хоть видно. Ну-ка, а если выключу? Ой, хорошо видно. Ну ладно. Темнотища, как будто ночь. Мы уже в Россоши. Кариночка. Кстати, тут очень холодно. Холодрыга продаю сгущенку, какао. Продают, а мы гуляем. Сейчас уже пойдем, прохладненько. Как у Карины стучат сапоги-то, кеблы. А мы гуляем. Сейчас горячего чая напьемся, да, доченька? Кушать хочешь? Так себе, да? Тут вокзал, я смотрю, ремонтируют. Ну, холодно. Руки мерзнут немножко. Пар идет. Ну, что-то у нас и баба подпростыла, и Кариночка подпростыла. Сейчас пойдем в вагончик. В вагончик мы пойдем. Сколько хапчиков валяется. Вообще ужас. Ну что, пошли? Давай, залезай. Наш. Вон тут продают. Всякие с персиком, с кофе. Я бы купила. Но... Не заляпаться бы. Вагончик. Хорошо.
чай. Как? Ну-ка, давай. Отрепетируй. Как-то на себя. Не? О, молодец, видишь как? Да не надо больше. Как-то какой-то трюк надо предпринять. Учимся двери открывать без напряга. Ну, давай. Темновато тут, конечно. Ладно, выключай. Вот так у нас чаек вечерний. Кариночка есть с капусткой пирожок. Это такие вот у них сосиски. Есть и длинные. Там вот А сосиска вот. напополам. А вот это, наверное, вкусный пирожочек с ягодками. Вот Кариночка кушает. Ну, не знаю, может еще вот эти печеньки мы покупаем. Хоть они вредные, но они вкусненькие. Мы уже вам показывали. Пати. Тук попробуем, конечно, наверное. Да. С помидором мы еще не пробовали. Тут белый томат и ароматные травы. Просто оригинальный. Вот. Так что А кушенька. еще у нас есть целый пакет. И такая Енины шарики, эти завтраки. Высыпала я их в пакет. Это огромная коробка, этот заяц Несквик. Или как он, Нестле? Или какой он там? Заяц этот. Коробку уж не повезем. Чаек горячий еще у тебя, наверное, да? Вот, будем ехать. Может, свет заглушить? Потом будем, сейчас заглушим. Будем собирать чемодан, чтобы в чуть-чуть до Раз, два. поспим, полежим. Вот Вот так? темнота. Вот. Можно вспышку включить или вот так. Вот так вот. Соберу все Кушать и сумочки смотреть в окно. и ляжем потом. Поспим, а уже в Курске будем вам снимать, показывать, как у нас дела обстоять. Решили мы в Лоу выходить, скорее Будет всего. интересно. Да, поедем домой. Вы уже видели вид маленький.